Я рад приветствовать всех зрителей канала Ходорковский Лайв. Спасибо, что начинаете с нами эту неделю. В Москве 17 часов, сегодня 10 февраля. Это программа «Вдох-выдох». С вами Ринат Давлетгильдеев и наш сегодняшний гость– это чеченский активист и правозащитник Муса Ламаев. Муса, рад приветствовать. Да, добрый день. Я хочу начать с Абтиала Удинова. Дело в том, что в конце минувшей недели пришла такая довольно громкая новость под названием «Опять разминулись», беру в кавычки эту фразу. ВСУ, как мы знаем, снова наступают в Курской области. Кадыровцы привычно оказались где-то не там, снова в кавычках. Причем сам Абтиал Удинов обиделся на критику и снова заговорил о конфликте с Минобороны. Давай послушаем и обсудим. Идут доклады наверх, и вот в интернет-ресурсы, когда вот выставляется какой-то отчет о том, кто реально воевал. Единственное, вот я не пойму одной вещи. Почему все отчеты аналитиков французских, американских, натовских, они все время так вот прям сильно делают акцент на этот спецназ Ахмат, что мы всегда находимся на основных направлениях ударов. Почему везде вот все время они нас упоминают во всех своих этих отчетах? Единственное, кто нас никак вот не замечает, это вот наше ведомство. К сожалению, так вот. Я не пойму, почему так происходит, конечно. Считают, что если они вот не отметят этот Ахмат, он после этого перестанет существовать. Мы помним с первых месяцев войны термин «тикток-войска», но вот хочу тебе задать вопрос, который касается событий спустя 3 года после начала этой самой войны. Вот эти самые «тикток-войска», кадыровцы, так скажем, да, можно разные термины употреблять. Все-таки они реально воюют или делают вид, что воюют, и представляют ли они действительно сегодня, в феврале 2025 года, какую-то реальную силу, или все-таки это поток постановочных роликов и громких заявлений того же самого Абтиала-Удинова? Ну, начнем с того, что само понятие «кадыровцы» — это проект пропагандистического характера со стороны власти Российской Федерации. Этот продукт в первую очередь был рассчитан сначала для того, чтобы подавлять ту или иную волю внутри российского народа, а потом он стал так называемым брендом, который они попытались использовать против Украины еще в 2014 году. И вот с начала крупномасштабной войны в Украине этот бренд как бы пытались продолжать использовать против Украины. Ну а сегодня, вот если говорить про то, что принято называть, да, этим словом, этим брендом, насколько это весомая сила? Она никогда не была силой как таковой, потому что Российская Федерация в первую очередь не заинтересована в боеспособных подразделениях, где подавляющее большинство наличествуются чеченцы. Вне зависимости от того, насколько они проявляют свою лояльность, они остаются чеченцами. То есть нынешняя Российская Федерация, то есть нынешняя глава Российской Федерации и все кремлевские чиновники отчетливо понимают уроки истории, что на тех или иных этапах развития отношений с чеченским народом все равно им выходит боком. И таким образом Российская Федерация пытается искоренить так называемую пробуждающуюся волю чеченцев через поколение, через 2 поколения. Тем самым они вырастили так называемых комнатных воинов в лице Кадырова. Если взять то или иное подразделение или ту или иную структуру, которая инициируется с кадыровцами, она абсолютно никчемная и абсолютно не способна к тем или иным боевым действиям. Мы с тобой неоднократно и в наших беседах в том числе обсуждали личность Абтиала Удинова. И вот на протяжении последних месяцев Абтиал Удинов стал, наверное, одним из наиболее обсуждаемых персонажей в связке с войной, которую Россия ведет с Украиной. Вообще, как к личности Абтиала Удинова сегодня, после череды скандалов, после череды его странных заявлений и вот событий, подобных тому, которое мы с тобой обсуждаем, к Абтиалу Удинову относится внутри чеченского сообщества? К сожалению, сегодняшнее чеченское общество лишено своей воли, мнения и прочего. Оно находится целиком и полностью в заложниках той системы, в которой они сейчас живут. Но чеченцы, которые живут за пределами Чечни, за пределами Российской Федерации, целиком и полностью понимают, что федеральный центр не просто
вытащил Алаудинова из окружения Рамзана Кадырова и поднял на федеральную должность. Для этого существуют определенные цели и задачи, которые поставлены пока что вне публики от Алаудинова. И в скором времени мы об этом узнаем. А насколько можно говорить, что, как бы переводя стрелки на Алаудинова, тем самым Кремль пытается как бы поставить знак равенства между Алаудиновым и чеченцами для простого российского зрителя? То есть как бы приравнять, так скажем, чеченцев к Алаудинову, хотя, насколько я понимаю, для чеченского народа Алаудинов не то чтобы прямо является, ну, настоящим чеченцем, он же даже, насколько я помню, не родился на территории Чечни. Ну, для подавляющего большинства чеченцев он является чеченцем, только чеченцем, который исправно служит Российской Федерации. И я не вижу знака равенства между Алаудиновым и чеченским народом или Кадыровым. Я вижу, что Алаудинова подняли на федеральный уровень для того, чтобы он решил определенную задачу. В данном случае я вижу, что в час X Алаудинову доверят расправу над Кадыровым и кадыровцами как таковой, как таковой на территории Чеченской Республики. Но вот что будет после? Алаудинов не рассматривается, на мой взгляд, федеральным центром как новый глава республики. Алаудинов, на мой взгляд, останется на той же федеральной должности, на которой он сейчас находится. Да, но важно понимать, что у Алаудинова довольно высокопоставленная должность, если мы будем говорить про иерархию не чеченских силовиков, да, потому что у кадыровцев, так скажем, да, прости, что я употребляю этот термин, но просто его привычнее употреблять, в том числе для нашей Да. аудитории, да, существует некая иерархия чеченских силовиков, которые подчинены Кадырову, и существует федеральная иерархия силовиков, и вот как раз Алаудинов, он представитель сегодня не чеченской иерархии силовиков, как будто бы, да, или я не прав, а именно федеральной, потому что он все-таки вписан в структуру Министерства обороны. А существует этот конфликт сегодня, на твой взгляд, между силовиками чеченскими и силовиками федеральными? И представителем ли действительно федеральных силовиков, на твой взгляд, сегодня уже является Салаудинов? Ну, начнем с самого начала. Российская армия всех чеченцев, которые перешли на сторону Российской Федерации еще в начале нулевых, называли одноразовыми. То есть эти люди рассматривались только для использования в каких-то одноразовых акциях, вылазках, зачистках и прочее. Такими же остались спустя 20 чем-то лет, остались кадыровцы. Поднятие, то есть получается, что единственный кадыровец, который на сегодняшний день является реальным генералом и реальным военным, это Алаудинов. Все остальные генералы, офицеры, кадыровцы имеется в виду, они стали потому, что используются в пропагандистических целях э, со стороны Российской Федерации. Мгм, мгм. Ну, а вот насколько силен конфликт между лично Алаудиновым и Кадыровым, на твой взгляд? Потому что такое ощущение, что если раньше батальон Ахмат ассоциировался с Кадыровым, то сегодня он ассоциируется скорее с Алаудиновым. Вот этого противостояния на уровне Алаудинов-Кадыров, оно велико? А если бы федеральный центр не контролировал бы эту ситуацию, то я уверен, что Рамзан Кадыров уже попытался бы убить Алаудинова. Мгм, Но мгм. ввиду того, что Рамзан Кадыров и Алаудинов являются непосредственными подчиненными федеральному центру, то есть они являются представителями силовых структур и ведомств Российской Федерации, соответственно, ни Рамзан Кадыров, ни Алаудинов не имеют никакого права и никакой возможности конфликтовать друг с другом. Если вы заметили, то с момента, как Алаудинов поднят на федеральный уровень, Рамзан Кадыров практически не упоминает о нем. Более того, окружение Рамзана Кадырова нигде не упоминает о дорогом брате Апти Алаудинове. Это говорит о многом, но, м, но это не означает, что Рамзан Кадыров в состоянии конфликтовать с Алаудиновым. Также это говорит о том, что и Алаудинов не имеет права конфликтовать с Рамзаном Кадыровым. Но как только федеральный центр скажет «фас» Алаудинову, мы увидим, как злобно и яростно Алаудинов будет расправляться со всеми кадыровцами на территории Чеченской Республики.
Последние дни, особенно в телеграм-каналах, участились слухи о то ли плохом самочувствии, то ли о том, что Кадыров попал в опалу. Дело в том, что Кадыров публично довольно-таки давно не появляется, а мы привыкли, что в конце прошлого года Рамзан Кадыров каждую неделю давал какие-то поводы о нем поговорить и был, ну, едва ли не наиболее обсуждаемым представителем российской политической элиты, да, не побоюсь я этого слова. Последнее публичное появление Кадырова и Путина, мы можем посмотреть эти кадры, когда они вместе появились в объективе телекамер. Это было посещение Путиным Грозного, и тогда казалось, что все в порядке, вот они вместе постреляли. Тогда Рамзан Кадыров, кажется, тогда как раз познакомил Владимира Путина с своим сыном Адамом. Ну, в общем, было ощущение, что у двух, опять-таки, не побоюсь этого слова, диктаторов, друг с другом мир. Как тебе кажется, сегодня что-то этот мир пошатнуло? Чем бы ты мог объяснить тот факт, что Кадырова нет в публичном поле, особенно сравнивая с осенью, когда действительно, что ни неделя, то обязательно обсуждение Рамзана Кадырова, его заявлений, его провокаций, его громких слов, а сегодня его вообще не существует, как будто бы. Публичное исчезновение Рамзана Кадырова началось с момента, как Бастрыкин оказался на территории Грозного. С этого момента по сегодняшний день Рамзан Кадыров избегает камер, избегает публичных выступлений и пытается быть максимально молчаливым. Даже текстовый формат отсутствует, как бы якобы от Рамзана Кадырова, потому что все полученной нами информации Бастрыкин в жесткой форме прошелся, в том числе и над Кадыровым, после того, как сбили самолет в небе над Грозным. После этого Рамзан Кадырову запрещено комментировать как внутреннюю политику Российской Федерации, так и внешней политики. То есть поэтому Рамзан Кадыров сегодня молчит. Да, ему сложно, да, он очень прекрасно понимает, в какой ситуации он оказался. И он очень отчетливо и ясно понимает каждое слово, каждый его шаг будет, если федеральный центр сейчас будет недоволен, то это будет решающе. Поэтому Рамзан Кадыров молчит. И действительно, Рамзан Кадыров же брал на себя роль такого куратора, так скажем, российской внешней политики в плане взаимоотношений с мусульманскими странами. И то он был таким едва ли в какой-то момент не спецпосланником Путина по общению, например, там, с странами Персидского залива. Ну и в целом всегда комментировал взаимоотношения России и, так скажем, исламской уммы. Да, сегодня его нет. И действительно, ведь сбитый самолет – это тоже в том числе взаимоотношения с двумя исламскими странами, соседями, и соседями, с которыми у России исторически сложные, но тем не менее близкие взаимоотношения, и соседями, с которыми эти взаимоотношения портить нельзя. Насколько, так скажем, понизилась роль, да, Рамзана Кадырова как международного переговорщика, и была ли она, или это мои домыслы какие-то, на твой взгляд? Ну, пелена силы и влияния Рамзана Кадырова, она спала с момента, как Бастрыкин оказался на территории Грозного. Вот с этого момента подавляющее большинство людей увидело истинное лицо Рамзана Кадырова и истинное положение дел Рамзана Кадырова и истинный статус Рамзана Кадырова. То есть это абсолютный ставленник Кремля, человек, который должен делать все то, что ему скажет федеральный центр. В данном случае Рамзан Кадыров, как только все поняли, что сбитый самолет азербайджанских авиалиний, попытался в обход федеральному центру связаться с администрацией Алиева, где его проигнорировали. И как только это произошло, он возомнил себя всесильным человеком и начал напрямую угрожать и администрации Алиева, и азербайджанскому народу. После этого в спешном порядке, как мы видим, как мы знаем, в Грозном оказался Бастрыкин, который взял ситуацию под контроль. И с тех пор Рамзан Кадыров отлучен от всего, что может повлиять на внутреннюю и внешнюю политику Российской Федерации. Что касательно его чуть ли не влияния на Ближний Восток, то это желаемое за действительное. Подконтрольное Рамзану Кадырову Министерство информации и печати выдавало желаемое за действительное. Из последней сводки, из предпоследней, скорее всего, сводки мы видим, что новое руководство Сирии, как только российская делегация прислала список представителей
по переговорам о военных базах на территории Сирии исключила всех чеченцев, которые могли бы участвовать со стороны Российской Федерации. Это говорит о том, что новое сирийское руководство очень хорошо понимает и знает, кто такой Рамзан Кадыров и кто такие чеченцы, которые перешли на сторону Российской Федерации. А ведь это сирийское направление для России должно быть безумно важным, учитывая, что в регионе, да, пришла к власти совершенно как бы новая элита, да, и со старой элитой совершенно очевидно покончено, и России необходимо выстраивать какие-то дипломатические отношения с новым правительством Сирии. А кто, кстати, может от России вот этим взаимодействием заниматься? И есть ли люди, которые вообще понимают в том, как обстоят дела в этом непростом регионе? На мой взгляд, со стороны Российской Федерации это может быть только Лавров, максимум военные какие-то генералы, но никоим образом Рамзан Кадыров, который два слова нормально связать не умеет, о чем он будет говорить с новым руководством Сирии, о том, как они пытались внедрить в ХТШ своих агентов, о том, как эти агенты пытались наводить авиационные цели, в том числе на Джулане. Вот об этом они, наверное, Мгм. могут поговорить, но не о положении дел на территории Сирии, но не о военных базах, которые очень важны Российской Федерации. В том числе России очень важно не потерять влияние на Ближнем Востоке. И я считаю, что в данном случае Российская Федерация пойдет на многие уступки для того, чтобы базы военные сохранились, и в том числе влияние на этом регионе осталось со стороны Российской Федерации. То есть, по большому счету, если, например, сирийское правительство, которое, очевидно, раздражено, да, личностью Рамзана Кадырова и не видит его переговорщиком, скажет никакого Кадырова, то Владимир Путин, несмотря на привычку, да, включать представителей Кадырова в состав переговорной группы с исламскими странами, пойдет на уступки Сирии, и никакого Кадырова в переговорах больше никогда не будет. Правильно, да, понимаете? Насколько я знаю, Рамзан Кадыров никогда не был включен в список делегаций, которая проводила какие-то переговоры на Ближнем Востоке ни один раз. Рамзан Кадыров в частном порядке, Рамзану Кадырову в частном порядке Российская Федерация позволяла оказываться на том или ином мероприятии, но не как официальный представитель российской власти. Насколько нам известно, последние поездки Рамзана Кадырова были осуществлены им в исламский мир под чужими данными, не под своими данными. Мгм, мгм. Я хочу немножко вернуться к Бастрыкину, к главе Следственного комитета, потому что его фамилия прозвучала в течение нашего разговора уже неоднократно. И хочу напомнить нашим зрителям конфликт, который был у Кадырова с Бастрыкиным, и который касался миграционной политики России. Конфликт тот был публичным. И тогда Кадыров позволил себе раскритиковать и Бастрыкина, и министра внутренних дел Колокольцева. А важно напомнить, что Бастрыкин однокурсник Владимира Путина, а Колокольцев министр, который дольше всех занимает свой пост. В конце 2011 года он стал министром внутренних дел и до сих пор возглавляет это важное силовое ведомство. То есть Кадыров, в общем-то, напрыгнул на двух очень важных представителей российской силовой элиты. Конфликт Кадыров-Бастрыкин и тот факт, что Бастрыкин лично приехал в Грозный, как ты говоришь, так скажем, утихомиривать Кадырова после инцидента с самолетом. Вот тот конфликт, который касался миграционного вопроса, он повлиял на усложнение отношений? Я считаю, что в данном случае Рамзан Кадыров в привычной своей манере накинулся на представителей власти, кремлевской власти. И та защита, которая долгое время присутствовала в Кремле, на федеральном уровне в отношении Рамзана Кадырова, она уже перестала существовать. И в данном случае Рамзану Кадырову э, указали его истинное место. Бастрыкин приехал и сам лично указал Рамзану Кадырову его истинное место. И с тех пор мы не видим ни одно заявление, ни одно выступление, ни даже выступление его ближайшего окружения в отношении тех или иных чиновников. То есть, грубо говоря, фривольность Рамзана Кадырова в отношении политики, внутренней политики Российской Федерации, она закончилась.
Да, пожалуй, вот последняя фотография, которую я вспоминаю, кстати, зрителям тоже можем ее показать, это то, что было опубликовано в конце декабря прошлого года. Рамзан Кадыров тогда был с очередной поездкой в Москве. Вообще в конце года он часто прилетал в Москву, видимо, чтобы решать вопросики, так скажем, да, и решать проблемы, которые вокруг него оформились. Это была фотография с главой путинской администрации Антоном Вайна и также с Дюминым, это глава Госсовета и бывший путинский охранник. Но, как писали тогда информированные близкие к Кремлю телеграм-каналы, действительно к Путину Кадырова не пустили. И это тоже о многом нам говорит. Удивительная информация, да, которую ты делишься, зашаталась как будто бы кресло под Кадыровым. А хорошо это или плохо? То есть вот для чеченцев, которые живут за пределами Родины, это хорошо, что под Кадыровым качается кресло или нет? Тут нужно разделить чеченское общество. Для чеченцев, которые вынуждены находятся в эмиграции, а, от того, что зашаталось кресло под Рамзаном Кадыровым, или он крепко сидит в этом кресле, ничего не изменилось. Но вот для чеченцев, которые сегодня живут на территории Чечни, для них ситуация может измениться, потому что та поборная система, та варварская система, которая долгие годы установилась на территории Чеченской Республики, с окончанием эпохи Рамзана Кадырова она может закончиться. Считаю, что после Рамзана Кадырова придет человек не чеченец, не кавказец, а именно русский человек, который даст, во-первых, избавить чеченский народ от повсеместных поборов, даст возможность чеченцам более-менее вздохнуть на какое-то время. И все преступления, которые были совершены и совершаются по сегодняшний день на территории Чеченской Республики, будут причислены, привязаны к личности Рамзана Кадырова. И это послужит каким-то таким глотком свежего воздуха тем чеченцам, которые живут на территории Чеченской Республики. Я хочу отдельно также расширить тему поборов, потому что в последнее время меньше внимания стали ей уделять. Тем не менее, для меня, мне кажется, это одна из самых страшных историй про Чечню и про те реалии, которые в Кадыровской Чечне существуют. Я имею в виду ту дань, фактически, да, которой Рамзан Кадыров и его окружение обложили весь чеченский народ, причем от бюджетников до предпринимателей. И вот на что я обратил внимание. На прошлой неделе миру, так скажем, да, журналистам, представили очередную хотелку нынешнего чеченского руководства. Это очередной небоскреб, который зачем-то нужно строить в Грозном. Не понимаю, правда, зачем. Вот есть его фотографии в районе проспекта Победы, который теперь носит имя Путина. Планируют построить вот такую вот 35-этажную башню в форме джигита, вообще папаха джигита. Ну, в общем, очередной какой-то кадыровский бред, на мой взгляд, и распил денег. Но Рамзан Кадыров же каждый раз, отвечая на вопрос, ты, конечно, помнишь, что знаменитое интервью, которое брала у него Марианна Максимовская давно еще, когда работала на канале РЕН, и когда РЕН ТВ был приличным телеканалом, не кремлевской помойкой. И вот она ему задавала вопрос про какой-то очередной такой его проект мечту про какой-то очередной небоскреб. Откуда деньги? И он все время говорит, от Аллаха, а докажи, что это не Аллах дал. Не знаю, зачем он как бы вообще в суе такие вещи произносит, мне кажется, это грех для мусульманина. Вот. Но тем не менее. Но мы же понимаем, что вот и этот небоскреб, если он будет возведен, он же даже будет возведен не только на деньги Москвы, а именно на деньги простых чеченцев, которые платят дань. Ведь правда? Однозначно, часть из этих денег будет с поборов, а другая часть однозначно будет от федерального центра. Но абсурдность ситуации такова, что деньги, которые будут потрачены на постройку этого небоскреба, могли бы пойти на инфраструктуру Чеченской Республики, на промышленную зону, на фабрики, на какие-то предприятия. Но вместо этого стопроцентный дотационный регион обзаведется новым небоскребом, который обычные чеченцы не в состоянии будут воспользоваться. Это будет просто какой-то памятник, где можно будет сфотографироваться, и все. Больше никакой полезной нагрузки этот небоскреб для чеченского народа не будет нести. И как ты очень хорошо подметил, это хороший проект для того, чтобы распилить очередные триллионы рублей российского бюджета. И ты знаешь, я был в последний раз в Грозном в
2013 году, и я тогда посещал Грозный-Сити, и меня тоже поразила эта высотка, причем отдельно меня поразило, что на последнем этаже находится бар, где можно алкоголь купить. Тоже, ну, какие-то удивительные реалии, да, то есть одной рукой человек защищает принципы и часть ислама, а другой стороны вот строит такие золотые башни, где продаются алкогольные коктейли. И вот я подумал, а для кого? Это же точно не для чеченцев, которые живут в Грозном, потому что там все очень дорого, там все абсолютно как-то нелепо, безвкусно. Кто пользуется вот этими золотыми, прости господи, унитазами, которые возводит в Грозном Рамзан Кадыров? Приезжие или сами кадыровцы? Ну, в один определенный момент была попытка сделать Чечню туристической базой для того, чтобы привлекать туристов. Но чтобы туристы приезжали в твой регион, тебе нужно прекращать делать каждый месячные отчеты о том, что ты победил исламскую группу, о том, что ты там, не знаю, арестовал столько-то там бандитов. Вот эти отчеты, которые ты отсылаешь в федеральный центр, для того, чтобы получить очередную сумму денег, тебе нужно это прекратить, чтобы туристы не могут приехать на территорию, где нет безопасности, где нет гарантии, что он э, насытится общественными местами и после спокойно уедет себе домой. Более того, люди, которые вкладываются в туристический бизнес, они должны понимать, что те деньги, которые они вкладывают, они должны отбиться. Они не просто так. Например, какой-нибудь инвестор не хочет потратить свои миллионы просто так. Он хочет заработать. А Рамзан Кадыров в силу того, что он нигде не учился, у него нет понимания бизнеса, как вести бизнес. Он единственный знает один бизнес — это проливать чеченскую кровь и за это получать деньги. Соответственно, у этого человека нет понятия, как вести тот или иной бизнес. И для этого вот построены эти небоскребы для того, чтобы м, наладить какое-то свое личное эго, но не для чеченского народа. Нет такого потока туристов в Чечню и не будет, потому что люди не хотят рисковать. Ну да, потому что вопрос безопасности же далеко не решен. То есть, получается, это все такой же пиар-проект, как, условно говоря, вот эти отчеты пресс-службы Рамзана Кадырова о том, что вот он, значит, посетил Саудовскую Аравию, как будто бы как спецпосланник там едва ли не всей Российской Федерации, а на самом деле это просто его частная инициатива. И вот это тоже такой же пиар-проект, пыль в глаза, мол, посмотрите, в Грозном, значит, небоскребы. Но я боюсь себе представить, что за пределами центра Грозного находится, и не уверен, что далеко все дороги и все дома просто отремонтированы. Ну, Рамзан Кадыров думает, что если он покажет свою роскошь арабским шейхам, то арабские шейхи тут же прибегут в Чечню и будут вкладывать свои миллионы. Это неправда. Это все пиар-проект, пиар-акции для того, чтобы россиянам показать, что Чечню восстановили. Чечня сейчас благоухает и красиво. Россиянам этого достаточно. Но я считаю, с другой стороны еще, Российская Федерация таким образом попыталась скрыть следы преступлений против чеченского народа в спешном порядке. Отстроив, хотите небоскребы, вот вам небоскребы, хотите вот там шикарные дороги, вот вам шикарные дороги. И все. И как раз этой темой я хотел бы завершить наш с тобой разговор именно преступлениями российской армии против чеченского народа. Дело в том, что в эти дни, примерно в эти дни, 25 лет страшных, ужасных событий в поселке Новоалды, 5 февраля 2000 года, российская армия там провела зачистку поселка, и были убиты по меньшей мере 60 мирных жителей, в том числе женщины, дети. ОМОНовцы насиловали мирных граждан и ходили по домам, якобы для проверки документов, но просто открывали огонь по гражданским. Среди убитых был в том числе годовалый ребенок. Об этом много рассказывала знаменитая правозащитница Наталья Стемирова. Потом она сняла об этом фильм. Я хочу показать фрагмент. Когда я приехала в Валды 20 марта, весь поселок выглядел вот так, как эта мечеть. Здесь не было ни одного целого дома. Все было разрушено, абсолютно все. И здесь, мне казалось, все было такое пустое и страшное. И мне казалось, что здесь просто запах смерти стоит до сих пор. И вот казалось бы, да, 5 февраля, 25 лет этой жуткой дате, и важно было бы услышать какие-то слова от того же Рамзана Кадырова, от представителей нынешнего чеченского руководства, пусть даже самопровозглашенного или провозглашенного Кремлем, но тем не менее они же не перестали быть чеченцами. Но ни слова.
А вот среди чеченцев, которые живут в Чечне, память об этой трагедии, она существует, она жива? Или окружение Кадырова и сам Кадыров сделал все, чтобы за блеском небоскребов про это забылось? Каждая трагическая дата не обходится без упоминания со стороны чеченцев, которые находятся на территории Евросоюза. Каждая дата нами помнится, и каждый убитый человек, каждая жертва в той или иной трагической дате нами не забыта. От Рамзана Кадырова такое требовать или надеяться, что он такое будет, что-то подобное делать, наверное, будет как-то слишком. Потому что на сегодняшний день нам известно, что резню в поселке Новых Алдак устроил питерский ОМОН. Уже к сегодняшнему к сегодняшнему времени половина из тех людей, можно сказать, нами уже идентифицированы. Имена, фамилии, звания, должности и кто где как стрелял. Мы уже знаем как бы это. Но Рамзан Кадыров каждый год приглашает питерский ОМОН. Именно тот ОМОН, который участвовал в боевых действиях против чеченского народа. Он их приглашает как особых гостей. Он им дает VIP-места, он каждый раз их поздравляет с очередным взятием города Грозного. То есть Рамзан Кадыров целиком и полностью участвует в геноциде чеченского народа. Каждый год он участвует в этом. То есть он чествует тех людей, которые убивали и годовалого ребенка, и женщин, и стариков, и детей убивал. Вот поэтому Рамзан Кадыров и его окружение, они продолжают участвовать в геноциде против чеченского народа. Более того, чеченцы сегодня работают в прокуратуре. Чеченская прокуратура, она работает. В Грозном есть чеченская прокуратура. И, насколько мне известно, подавляющее большинство дел, которые были заведены правозащитными организациями, такими как «Мемориал», КПП и другими, именно чеченскими следователями были отозваны как недоказанностью преступлений, как срок давности и прочее. И там стоят фамилии именно чеченцев с подписями. Не русские сейчас отказывают в расследовании того или иного преступления, которое было совершено русскими на территории Чеченской Республики, а именно чеченскими следователями и чеченскими прокурорами это делается. И насколько я понимаю, тоже февраль – это ведь годовщина еще одного страшного события для чеченцев и для ингушей тоже. 23 Это операция «Чечевица», которая была объявлена Сталиным, которая послужила началом страшной депортации этих народов в Среднюю Азию и так далее. И об этом же тоже Рамзан Кадыров говорит совсем редко. То есть я помню, был момент, когда он об этом говорил, а потом одна моя коллега, а также журналистка, не буду называть ее имя, потому что она чеченка, и у нее родные в Чечне до сих пор живут, она мне присылала видео, и Рамзан Кадыров на чеченском говорил про то, что чеченцы сами виноваты в этой депортации, мол, потому что как-то неправильно себя повели во время Великой Отечественной войны. А вот история про депортацию чеченского народа, опять-таки, да, февраль годовщина начала операции «Чечевица», она в Чечне сегодня обсуждается или тоже забыта? Только на бытовом уровне обсуждается, потому что сейчас уже официальные представители власти запретили что-либо говорить о депортации чеченцев в 1944 году. Тогда еще, когда в самом начале Рамзан Кадыров еще мог что-то сказать, он это говорил на автомате, потому что он, так же как и остальные чеченцы, выросли на рассказах стариков, как они пережили депортацию, какой ужас и какой беспредел был со стороны советских властей. Поэтому, как только Рамзан Кадыров начал учащать свои заявления по поводу депортации в 1944 году, федеральный центр ему просто сказал, нужно говорить другое. Рамзан Кадыров сегодня обвиняет чеченцев в том, что нас депортировали. Вот, как-то так. Да, ужасно, на самом деле, не укладывается у меня это в голове. Ну, конечно же, у чеченцев, я уверен, это вдвойне в голове не укладывается. Но, тем не менее, спасибо тебе и твоим коллегам, что сохраняете память, и что продолжаете рассказывать и напоминать, да, и не давать забыть, и в том числе те трагические события, которые происходили с Чечней и по вине российских солдат, да, и эти события, конечно, скрываются, но вот хорошо, что вы об этом говорите, и спасибо, что ты об этом говорил и в нашем эфире, и за всю другую информацию, которую сегодня ты рассказал нашим зрителям. Тебя тоже очень благодарю. Муса Ламаев был сегодня гостем программы «Выдох-выдох». Спасибо тебе большое. Спасибо вам, спасибо тебе тоже.
Спасибо вам, что были с нами последние полчаса. Это была программа «Вдох-выдох». Сейчас вокруг меня вы видите другие любопытные видео канала Ходорковский Лайф. Обязательно их посмотрите. И, конечно же, до самых скорых встреч в эфире. Обязательно увидимся совсем скоро. Берегите себя. Пока.